Следующим комплектом в работу зашли 19 диски. Диски полностью отпесочены, подготовлены к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить черный американский супер глянец. Финальным этапом строим порошковым лаком. Так, ребят, прошел на цикл печи, 19 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диски строим порошковым лаком. Так, ребят, прошел цикл печи, 19 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат. 19 ремонтных дисков, в основном цвете черный американский супер глянец. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.